Запитання, будь ласка. Так. Назвіться, будь ласка, тому що нам для протоколу потрібна інформація. Мене зовут Вікторія, я з города Українські. Будь ласка, ваше прізвище і адреса, тому що закон вимагає, щоб ми чітко зазначали, що ви... Зеленую зону уберет. Ну, помимо зеленой зоны, что еще? не длится, она... Дорогу уничтожит вам. Мы должны ограничивать стадии проектирования. Сейчас мы рассматриваем специальный план территории, который говорит о функциональном территории. Возможности размещения и невозможности размещения и всех площадок и в частности дома. Потом идет стадия проекта. На проектанты Делают наступ, стадию проекта, потом процентов. стадию рабочей Неслик документации. В составе этого проекта разрабатывается там, пост, в котором проект организации, в котором будет ясно, сколько будет длиться стройка. Наступне. <свистове> <свистове> Давайте у нас вже в 18-та година. Я от бачу, у нас ще є три людини, які хочуть задати запитання, так? так, так. І ми будемо завершувати, тому що <плес> далі тут мають діти працювати. Тут губернія hm. <плес> питаємо, якщо тут будуть виступати. Будь ласка, задавайте. Назвіться, будь ласка, <плес> якого <Шокол>. Сергій Васильович проживає <плес> Ніковський 8, квартира 22. Я хотел задать вопрос инвестору, тут много идет в такой полемики и одна из основных тестов это, что город должен развиваться, соответственно, вопрос к инвестору и к создателям этого проекта. Город должен развиваться в направлении строительства одного дома или город должен развиваться в направлении строительства всего, всего, всей, как бы всех направлений его жизнедеятельности, то есть той же самой инфраструктуры. Социальное направление. Первого. Вы Первый вид. Вы сейчас думаете, что сейчас правильный институт? Это очень опросно, потому что а, инвестор а, делает проект, к сожалению, тогда только на эту территорию, которую... Отлично. То есть, если мы допустим, что таких инвесторов придет в Украину еще 10, и все они будут развиваться только в направлении развития своего бизнеса, то нет, нет, в конечном итоге город остается без остальных нет. векторов направления развития. Регламентирует город развитие, развитие города другой совсем градостроительный докумен, документ. Так Это какой? генеральный план города так. и план зонирования. Если я правильно понял, я понял вас, спасибо. Я если вас правильно понял, ну, изначально, поправьте меня. Мы развиваемся с гидно генерального плана. Но если по генеральному плану. В этом месте находится зеленое насаждение. То э, как это может вот, совместиться, вот это вот два? Я не могу этого понять. Вы понимаете, в 2013 году был разработан другой проект. Он не затвержден. Проект не затвержденный. Да, он не затвержденный. Да. И поэтому э, генеральный план, э, к сожалению, 2004 года он немножко устарел. И для развития но города, ссылок и местных. Да, поэтому мы, мы в тупике. И, собственно, ваш город... Но мы в тупике, тупике не тупике тупике. по той причине, что мы в тупике. Мы в тупике по той причине, что нас не слышат. Мы уже в течение последних четырех лет. Это мисс в тупике. конкретно в его голове. Не знаю, как там правильно, <говорить> Козырь, о Говорим о том, что культет. нужно принять какую-то комплексную систему Половерьте. развития нашего города, которая даст возможность развиваться Сбород. всем направлениям, в том числе Брав? и в первую очередь, и в структуре. Нам 15, обещают, 15, 15. что 15. мы сейчас еще один дом, а потом у нас появится что-то там из средств, которые дадут возможность развивать другие векторы. Но я не буду отвлекаться. Второй вопрос. Опять же, к инвесторам. Люди хотят покупать квартиры. Все говорят, мы хотим купить квартиры, хотя вот по моему мнению рынок недвижимости в городе достаточно, чтобы купить квартиру в Украине. Вы сказали, что вы гарантируете жителям вашего будущего дома, его не властных квартир, что они будут гарантированы их право на так называемое обучение их детей в дошкольных заведениях. Вопрос. Вы заложите это в инвестиционных договорах, которые будут подписаны э, вашими инвесторами. Можно которые им, что да, действительно, их дети будут обеспечены. Мы сделаем а, вам скидку. Нет, не ну, надо. <свят> мне скидка не нужна. Что вам нужно? Скидка это когда вот я поднимусь потом на 22 этаж и скину туда вниз, и вдруг как получится. То есть я не буду иметь выхода, туда мне девать э, ну, там, неполноценных детей для того, чтобы ä, проводить дальнейшую свою активную а, трудовую деятельность. Так как я не в по моей по моя жена в течение, Его? ну, Депро. сейчас у меня дочка ходит в садик, это понятно, но в предыдущий период она не работала, и только по одной простой причине, некуда было водить детей. Ну, э, вы не даете вы, вы, вы понимаете, что вы такие не даете, правильно? Ответ мы проработаем эту концепцию и учтем ее при реализации. Какую мы можем гарантию дать? подпишем это в договорных отношениях между конкретным покупателем жилья и детским садом. А еще один вопрос у вас прозвучал, да? Да. Мы планируем еще реконструкцию набережной. А вы что снес... мне снесут? не нужно. Снесут это. Давайте Нам это надо, конечно. Это очень интересно. Может быть, по этому поводу мы здесь и собрались, чтобы рассмотреть все вопросы. Но... Для начала, мы не видим здесь вот, как бы, предложение по реконструкционации. Смотри, я отвечаю, что Хорошо. Я Еще один вопрос. Что? У нас а? есть дом, который был построен на Стубне еще лет 5 или 7 назад. Да. Который э, до сих пор стоит в том виде, в каком он стоял еще во время строительства. Я хотел бы просто попередить наших э, земляков, чтобы мы не, появили, не получили еще один такой -то скелет. Только с, с, это... с юга. Да, да, да. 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 Соответственно, как бы -то он тоже там не пополз. Вот в чем проблема. Вы же этого не можете сейчас гарантировать. Вы даже не провели э, там, геологических. геологических исследований. А это у меня третий вопрос, ну и как бы комментарий. То есть вы гарантируете, что этот дом не будет стоять таким же. Я расскажу про геологию. Спасибо. Соответственно, с предварительными данными в городе Украинка песок. Он Несущей способностью более 300 на метр квадратный. Для того, чтобы посадить 22-этажное здание... Шановный инвестор, а... можно я вас трошки перебью? Я обращаюсь, тут уже дети стоят. Давайте мы будем корректно и трошки экономить час. Так как мы говорили, еще три запитания. Вы, пожалуйста, коротко дайте ответ. Три запитання и мы закінчуємо. Потому что вот дети уже стоят, они хотят дальше заниматься